Всем доброго дня. Дождались того момента, когда уже можно затопить. Затопили топку плиты. Прогорает уже, как идет хорошо. Здесь у нас, значит, сделана отсечка, чтобы стекло не задымлялось. Здесь у нас регулируется поддув. Вот, пожалуйста, кольца съемные. Горячие. То есть можно ставить посуду разных размеров. Казан, кастрюли, сковородки. Томить, жарить, тушить. Все что угодно. Первая вытяжка. Вторая вытяжка. Вот эта вытяжка идет от плиты. А вторая вытяжка идет как жироудаление, пароудаление. Когда все шкварчит, чтобы уходило. Вот у нас вырезы под прутки. То есть ставятся прутки, но не меньше 14 квадрата стального. И, соответственно, потом можно сюда ставить шампура, можно решетки, можно одну большую решетку. Также можно спокойно ставить коптильню переносную. Также жарим овощи, все что угодно. Вот все уходит в печной канал. Никаких посторонних запахов здесь нет. Топка здесь больше, чем не барбекюшная, а каминная. Потому что все это находится у нас в доме. Печник наш Сергей Васильевич сам решает, где какую топку делать. Обладая опытом с 1987 года по кладке печей, банных, шведок, голландок, да каких только не поделал за эти годы. Все он делает в основном по системе известного на всю Россию, тогда еще СССР, система Колеватова. Известный очень печник был, знаменитый горный инженер. Также мы делаем печи по Кузнецову и свои также добавляя авторские технологичные моменты. Как это сейчас называется, лайфхаки, наверное. Все печи авторские. Один в один не повторяются. В общем, вот такая красота. Труба у нас проходит через второй этаж. Вот мы на втором этаже. Помещение спортзала. Вот такая труба у нас получилась межэтажная. С 3 задвижками для каждого канала. Кирпич Донские зори трехцветный. И дальше уже труба идет. Сейчас поднимемся туда. То есть, соответственно, она выходит на улицу. Здесь нам оборудовали такой тепляк, чтобы можно было вывести и поднять трубу. Трубу мы будем поднимать обязательно выше окон, для того, чтобы при низком давлении атмосферном и ветре печные газы не шли сюда. Вот такая печка получилась.